да. Я спецодежду выдали, да? Да. Молодцы. Рукавицы выдали, да. Да. Выдали. Сколько машин поставили тракторов? Все. Сто процентов да? Тридцать пять и Все ясно. Это уже. Зина, приворы, на вашу особо приглашать. Мы что, не в руководстве? А? Да, иди. Ну, товарищи, проводим мы надовой технический отмот в вашем хозяйстве сегодня. Председатель доложил, что все в порядке, всю технику выставили. Это уже хорошо. Это большое, как говорится, великое дело. То, что техника и люди решают прежде всего все. Будет техника работать, будут люди, значит, будем что-то иметь. Хотя обстановка довольно-таки очень и очень сложная. И она с каждым днем, как говорится, усложняется. Если мы не будем принимать таких радикальных мер, а меры у нас одна, одна мера, это повышать урожайность, повышать продуктивность нашего общественного животноводства. Если мы это будем иметь, значит, что-то будем держаться, как-то будем жить, как-то будем вертеться. Хотя, должен сказать, у вас обстановка по сравнению с другими хозяйствами, я имею в виду экономическое положение, намного лучше, чем говорится, у других. Хотя и земли у вас, можно сказать, припаскудные. Сравнивать красную волну или 50 лет Октября, или Карла Маркса, или колхоз Ленина, это, это что небо и земля. Но невзирая на то, что, как говорится, и земли у вас поганые, и сейчас вам особенно придется тяжело, то, что когда были удобрения в неограниченном количестве, и минеральные, и органику вносили, то ваши земли, конечно, и на дачу очень хоро хорошо отдавали, когда вносилось что-то. А вот если не будем ничего вносить, это, конечно, это уже гибель, как говорится, для ваших земель. Понимаете, они самые такие на дачу хорошие. И 8, и 10 сантиметров можно прибавку получить. Понимаете, на бедных землях, в ночь органику и минеральные удобрения, если будем вносить. А сейчас вот не будем вносить или будем вносить очень мало, потому что у нас в 4 раза меньше уменьшилось, уменьшилось все. Ну, откуда ты будешь вносить, если минеральные удобрения в два раза почти еще дороже, чем пшеница. Где их взять? Если раньше стоило селитра тонна, как говорится, 50 рублей, это да, период застоя, а э, пшенички то она стоила плохо было, но 8,20 говорится центнер стоил дороже было в любом случае 82 вот так поэтому ситуация меняется но невзирая наверное, на, все как говорится сложности трудности если в отдельных хозяйствах зарплату не получает с сентября месяца есть а есть и с августа а есть так, вот сосед так они вообще понятия не имеют что такое зарплата Понимаете, что у вас выдали за какой месяц? Частично за декабрь. Частично за декабрь. Вот так. У вас немножко лучше по сравнению с другими. Ну, конечно, обстановка очень сложная. Что мне хотелось сказать сегодня вам, уважаемые товарищи, механизаторы, водители, руководству и все. Ну, во-первых, поблагодарить всех вас за то, что, невзирая на все сложности, трудности, вы все потрудились и подготовили трактора и машины к годовому техническому осмотру, а следовательно и подготовили их к весне к посевной, которая, как говорится, уже не за горами. Немножко оно, как говорится, придавило, но это к лучшему, что оно придавило, лучше пускай весна будет немножко позже, но дружная будет, тогда мы что-то будем иметь. А если в 20 Марта будем выезжать в поле, оно мало еще хорошего дает. Поэтому поблагодарить вас всех, сказать спасибо, что вы поработали и поставили 100% тракторовой машины. Как вы подготовили, комиссия у нас здесь есть, она определит. Я думаю, что у нас объективно эта комиссия оценивает ситуацию, какая складывается себя. Кто сказать, что везде? В каждом хозяйстве люди понимают, и водители, и механизаторы, что от этого, товарищи, зависит наше благополучие. И невзирая на все сложности, мне просто приятно встречаться и сегодня с вами, что вы понимаете, что это судьба от этого зависит, колхоза. И если мы что-то будем делать, что-то будем иметь. А если будем, так, опустим руки, скажем, вот там вверху все виноваты, а мы тут хорошие все, то будет гибель. Обстановка, товарищи, очень и очень сложная. Поэтому я просил бы вас, первое, каждого здесь, то, что поставили, молодцы, спасибо, но надо в течение года поддерживать технику в технически исправном состоянии. Поэтому я просил бы, чтобы вы были пионерами в районе, хотя кое-кто пытается, там я вот проверял в колхозе Карла Маркса, что-то пытаются делать, а в остальных ну, показывали и прочее показывали, что-то что, -то, что -то думали, а я просил бы, чтобы вы были, как говорится, с пионерами. Ну что, что каждый механизатор, каждый водитель должен в конце года получать деньги за то, что он работает на технике, имеется в виду продолжительное время. 15, там 10 лет или сколько. По каждому трактору, по каждой машине должна быть заметина карточка, что механизатор, что водитель в течение года, сколько потратил средств на его ремонт. Это вопрос жизни. Это вопрос жизни, и без этого мы дальше, товарищи, не скупнем. То, что все затраты у нас, что вы зарплата не получается, а потому что все затраты у нас идут на горючее, вот так, и запчасти. Вот это у нас без статьи расходов. Сколько на галючее затратили за прошлый год? Я сейчас уже не... Ну, примерно. Ну, где-то процентов 70. денег на... Вот он. Понимаете, даже взять ее 400 тонн, то, то есть 600 тонн. Хоть 600 тонн, по 50 возьмем, или по 500, вот считайте, на 300 тысяч. 300 тысяч зарплата сколько в месяц? С зарплата в месяц? Ну, примерно. Где-то 15. Опс. разделить. 300 тысяч на 15. На сколько вы месяцев зарплату выдавали? Это только на горючее. Понимаете? Это на 2 года зарплата. Вот такая мизерная зарплата. Понимаете? На 20 месяцев. Поэтому все, все, все как говорится, средства идут сейчас на запчасти на, на горючее. И тут надо, я не скажу, что у вас председатель ни канали деньги не считает. Должен бы вам признаться, что лучше всех считает, в крайнем случае в районе подач вот, из всех руководителей. Но вместе с тем мы не считаем, товарищи. Мы забываем, что это ваша зарплата. И мне вот приходится тяни и и прочее. Тут надо увязать. Увязать о, о, проработал год, как говорится, без ремонта. Я мне запчастей практически не брал, получи одно. Три раза двигатель не ремонтировал на Т-150 или четыре раза, получи другое. Понимаете, это я просил бы. Это уже, товарищи, отступать нам некуда. Это единственное наше спасение. Сократить расходы на горюче-смазочные материалы и на содержание техники. Сделаем мы это. Все все, как говорится, приложится все остальное. Я не говорю, что надо и урожай иметь, и продуктивность иметь, то другое. Но надо хотя бы то, что мы имеем, чтобы оно распределялось, как положено. А как положено? Чтобы распределялось по труду. Всю милицию, вот поднял всю милицию. У вас было в колхозе никто создавать не будет, кроме вас самих. Что-то вырастите, будет ваше. Не вырастите, будете годами сидеть без зарплаты. И никому ничего не пожалести. То, что линия и курс такой, чтобы полностью развалить колхозы. Передать землю частную, частную собственность. То, что так в верхах заявляешь, что колхозы себе не оправдали и нечего с ними голову морочить. Поэтому ничего не дается, ни кредитов, ни прочее. Вот так. Все делается так, чтобы полностью добить. Тот, кто работает на земле. Ну, невзирая на все, как говорится, сложности, трудности, мы порешали все вопросы в районе, в крайнем случае. И оручие решили, и 2 миллиона, то есть миллион кредитов взяли из 2 миллионов, которые дали на область, миллион район забрал этих кредитов. Все проблемы, как говорится, порешали. Это неплохо. Значит, посеем, будем что-то иметь. Не посеем, уже как в других районах есть по 20 тысяч гектар пустует, вообще не засевается то гибель будет, если у нас такое случится. Все опломбированы, без исключения легковые или грузовые автомобили. И по требованию члена комиссии предъявлять транспортное средство для осмотра, также предъявлять водительские удостоверения, регистрационные документы на транспортное средство и медицинские справки. Значит, медицинские справки действительно в течение трех лет. Вы должны были пройти комиссию, так что, если есть вопросы, пожалуйста, я не буду тут долго. Пожалуйста. Так, товарищи, я хочу сказать вам вот что. Конечно, очень важный вопрос Виктор Евгеньевич поднял по учету работы тракторов. Это тот самый подрасчет, о чем мы договорились на почетно-выборном собрании, что мы его возрастаем, возвращаемся к нему. Вы знаете, что мы неплохо работали по коллективному подряду, по арендному подряду, и результаты имели, помимо зарплаты, получали по тем деньгам, по полторы тысячи, по две тысячи денег это были деньги, и сейчас мы можем точно так работать и точно тоже то, то получать. Вы хорошо поработали сейчас с техникой, вот это уже говорит о том, что мы имеем много. Расчетные задания мы рассчитали значит, и по животноводству, и по полеводству. В животноводстве и то, и за два месяца подведены уже с учетом значит, выполнения задач по хозрасчету. Ну, по вы сами знаете, что итоги подводятся по концу года, когда вот уже убрано урожай, когда все вот это можно будет подсчитать. Я вам хочу сегодня пожелать успешно представить свою технику техосмотру, пройти ее, пройти успешно этот техосмотр, сохранить эту технику на год, чтобы хорошо она работала. В течение года выполняла все те задачи, которые перед нами стояли. Вот. И, значит, каждый год подведем итоги. Значит, по техосмотру, значит, техосмотр мы там обед организовываем сразу. Но хотел бы сказать, наливая вам немного, всегда, бутылку на двоих. А пьяный набираются, что на другой день еще его капает. Пусть сейчас вы еще нам предупреждаете, чтобы не приезжали сюда. Это не Да, не приеду, я приеду. Мы это считаем праздником, И поэтому вам нежелательно попадаться, но не будете. Я думаю, если бутылка, на двоих так не будут же Да, никто ничего не тронет. Если драки не будет, все будет нормально, кто вас тронет, никто не тронет. Так, пожалуйста, еще кто желает, под вот вопросы появились. Пожалуйста, нет, да. будем заканчивать. С комиссией ни никто, ничего. Молчат. Ну что давай? Все, мы. Как говорится, с вами договорились. В этом году мы будем работать по-новому, а как по-новому, я сказал. Поэтому хотел бы пожелать вам, прежде всего, здоровья, благополучия. И, как говорил Никита Сергеевич Крущев, задачи ясны, цели определены, заработать. Давайте по ботинам, Представляете, какое ты колесо там снял. Вы же сказали, что Но... не за рулем, а за камерой, пешком. А да. то он понял, что за рулем набрал. За рулем да, это вообще. Да, за рулем а, ты рулем. А, это пришло сегодня. Ведь с того, что праздник, я скажу вам, что мы сюда не приезжали. А то за рулем, товарищи, не встречаются. Давайте прекращать. Ну все, по рабочим местам. Спасибо вам, 私。Um. Рыга. Рыга. А тут ну устройте, а тут ну тормозните. Понимаете? Had... А так? Как управлять? А это вот так. А, а, gigs... а, а. А, а, а. А, а, а. А, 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 а. А, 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 а. А, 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 а. А, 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 а. А, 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 Вроде ночью пора, но ну, жизнь, вы на